Так, ребята, всем привет, и с вами Мисс Полина. Сегодня у нас челлендж необычный челлендж, да, Паулина? «Подними вещь». Подними вещь, получается. Ребят, мы решили испытать пылесос свой. Какие он может вещи поднять, тяжелые, насколько тяжелые, да, Полиночка? Вот, смотрите, у нас тут мы набрали кучу вещей, всякие игры, что-то книги, там набор даже у нас какой-то непонятными штуками, там косметическими, кукла, весы настоящие. Мы не будем вот такое вот пылесосить и куклу не будем. Ну там еще посмотрим, как нам пойдет, да? Смотрите, какой чудик еще тут есть. О, так, и начнем мы с самой легкой вещи. Так, это мы уберем пока. Возьмем, наверное, давайте вот эту. Это у нас, знаете что? Книга электронная. Кстати, вот весы у нас есть, чтобы измерять вес. Включили. Так, смотрим. Так, стоп. Да что ты будешь делать? Сейчас, подождите, ребята. Так. Так. Сколько у нас? Так, секунду. Перевел грамму. 316 грамм у нас книга. Включаем пылесос. Смотрим. Кстати, ребят, не обращайте внимания, вот у нас пылесос. Видите, тут крепление. И крепление выступало немножко. То есть, соответственно, площадка была неровная. И папа тут изобрел и сделал вот такую штуку из изоленты, чтобы края стали ровные. Ну, примерно ровные, да? Понимаете? Ну, на самом деле, я особо не испытывал. Поэтому даже интересно, что получилось. Пылесос не рекламируем. Пылесосы бывают мощнее, слабее. Ну, тут разницы особо нет. Нам просто интересно самим испытать его и вам показать. Да, Полиночка? Ну, смотрим. Смотрите, ребята. Книга поднялась легко. Полин, нажимай на кнопку. Вот на это. Оп. Все, держи. Так, ребята. Мы видим, что книга поднялась легко. Давайте я посмотрю. Книга не разобилась. Она не разобьется. Что она разобьется? Так, убираем книгу. Спасибо тебе, книга. Давайте Берем мяч. мяч. Давай, мяч легкий. Мне кажется, он легко поднимется, да? Включаю. Ты убери пока, убери, Полиночка. Так. О, ребята! Все получилось. И мячик у нас прошел испытание. Весит он у нас всего... Сколько? Ну, почти 85 грамм. Вообще легкодушка. Кидай его. Кидай, Полиночка, его. Спасибо. Теперь у нас пойдет книга. Да. Книгу мы сейчас... Я сейчас резиночку возьму, обмотаю, чтобы она не открылась. Сейчас... Так, ребята, вот резиночку я тут такую замотал. И посмотрим. Вот мне интересно, кстати, вес какой? Вес уже серьезный. Полкилограмма почти. 469 грамм. Давайте. Так, тут у нас что-то сбилось. Сейчас, секундочку. Так, вот нолик. Ну ладно. Включаю! Так. Стоп. О, ребята! Отлично, держит. Легко. Пылесос наш справился легко с этой задачей. Но у нас есть и кое-что потяжелее. Мой удивительный мир моды. Ребята, сейчас я резиночку сделаю. Так. Полина все за куклу переживает. А может не будем куклу поднимать? Я говорю, ну посмотрим, Полиночка. Тут что у нас? Подожди, Полин. Вот так я сделаю. Блин, опять у нас тут сбилось. Сейчас, ребята, настроим. Оп, оп, оп. Граммы. Ну и примерно посмотрим с вами сколько. О, книга-то легкая, хоть и большая. Но сложность здесь больше будет 170 грамм. Сложность здесь будет то, что она большая и жиденькая такая. Слабенькая книжка. Обложка не жесткая. Поэтому пылесосу будет, наверное, тяжеловато. С одной стороны она легче, а с другой структура у нее сложнее. Да, Полина? Ну, пробуем. Включаю. Это тяжело, смотрите. Смотрите, ребята. О! Подожди, Полина.
смотрите. Подожди. Сейчас, оп. Ну-ка. Смотрим, ребята. Подожди. Держится, держится. Пылесос справился у нас. Ой, пылесос наш справился. У нас уже наша конструкция это вся растрепалась. Смотрите, он там. Не знаю, что дальше будет. Но вот тяжело, реально. Она на ощупь такая тяжелая книжка. И смотрите, она вся болтается. Как он ее поднял, непонятно. Да, Полин? Скажи слово ребятам. Какой? Какое? Подписывайтесь. А? Подписывайтесь. А то Полина плачет, что подписчиков мало. Уговариваю. Полина, давай сниматься. Ну, меня никто не смотрит. Я говорю, ну будут тебя смотреть. Мы же для себя больше. Ну, да, Полиночка? И ребятам показываем. Ну все, переходим. Так, ну вот эту книгу я не знаю. Ребят, смысла уже нет. Она реально легкая. Прям вообще смысла нет. Мы вот эту в жесткой обложке возьмем. И она тяжелее. Сейчас, стоп, оп. Смотрите, она уже тяжелее, чем та. 550 грамм. Сейчас я резиночку сделаю. Ребята, дело в том, что пылесос так шумно шумел, что разбудил еще одного блогера. И у нас теперь замена на площадке. Встречайте, Соня. Всем привет. Вылез. Есть ссылочка даже на ее канал, там у нас, посмотрите наверху. Да-да-да, правее. Вот, а Полина пошла спать. Не выдержала. Ну что, вот она книга у нас, Соня. Я тебе рассказываю. Мы взвешиваем ее и проверяем наш пылесос. Сможет ли он удержать? Поняла, Соня? Угу. Так, что-то у нас весы сломались. Наверное, Соня их сломала. Так, вот мы видим. Почти килограмм 170 грамм. Ну что, пробуем. Соня, ты будешь? Нет. А? Нет. Ну-ка, на, держи. Не, я не буду. Будешь. Держи. Так, у нас там конструкция, видишь, какая? Папа придумал. Так, надо вот так держать. Ребята, подсказывайте Соне. Ну, интересно даже, книга тяжелая такая. Упаковка плотная. Так, и я... Опа. Включаю. Так. Ух ты! Не может быть, должна выдержать. Что такое? Блин. Так, стоп. Ну, никак должен. О! Не так, изучаем. Так, ну что, ребята, вот у нас первый промах. Книга вроде бы не самая тяжелая. Ну, реально пылесос наш ее вытянуть не смог. Продолжаем. Сонь, давай для разминки Ферби попробуем. Он проснется. Ну, проснется, и ничего страшного. Как ты думаешь, вытянет он его? Нет. Мне кажется, вытянет. Давай спорим, на что? По весу он всего лишь 482 грамма. Кстати, кто не знал, Ферби весит 482, уже 3 грамма. Это очень полезная информация, ребята, да? Ну что, включаю. Итак. Соня, поднимай. Где пылесос у тебя? Так, включаем. О! Есть! Ребята, первый полетел. Так, держи. Так, можно ставить галочку. Ферби молодец. И, кстати, он не проснулся. Ну-ка. Нет, проснулся. Доброе утро, Ферби. Все, Ферби улетел. Так. Вот эту помпушку будем испытывать? Будем, говорит. Ну-ка, ну сейчас быстренько ее поднимет, конечно. Опа!
Так, давай быстренько дальше. Что у нас идет по плану? Кукла. Раз, два, три. О! Есть! Ура! Попалась кукла на удочку. Так, а сколько, ребята, кукла весит? Как вы думаете? Ну-ка. Кукла у нас весит примерно... Ну, пускай будет 400 грамм. 370, 380. 400 грамм. Сказали, что у нее самая тяжелая это голова. Давайте ее посадим. Ну да, с головой она весит 500. 500. Ну, пускай 500 будет грамм. Правильно, ребят? Нам же разницы нет. Так, весы мы на потом оставим. Весы очень тяжелые. Мне кажется, не поднимет. Больше 2 килограмм. Ну, почти 2 килограмма. Мы их на потом оставим. Кстати, ребята, вы играете в игры настольные? Смотрите, мы можем поиграть, вам показать. Вот это, кстати, игра интересная. Мы вам потом обзор покажем на нее. А весит эта коробка у нас 824 грамма. Достаточно тяжелая. Соня, как ты думаешь, поднимет ее Да. пылесос наш мощный? Ну, смотрим. Так. Соня справиться не может. Коробка ее перебарывает. Это стоит... А? Это выкатить, подожди. Оп! Фокус. Ребята, вот игра такая. Оп. Соня, у нас произошла распаковка, что ли? Вот вы распаковку получили. Смотрите, что здесь. Инструкция, фишечки всякие, карты и игровое поле. Пишите, ребята, и мы вам покажем, что это за игра. Интересная, кстати, да, Соня? Полина целыми ночами в нее играет. Так, дальше. Вот это тоже она не поднимет нифига. Тоже, кстати, Activity игра. Кто играл в эту игру, пишите. Больше килограмма, килограмм 100. Ну-ка, Соня, покажи нам класс. Что, будет распаковка или поднимет? А, Соня? Распаковка. Ну, давай посмотрим. Так. Опа! Вот, ребята, как распаковки делать надо. Оп, оп. У нас получилась опять распаковочка. Что у нас тут? Игровое поле, да? Что еще есть? Ну покажи, Соня. Быстренько, ребята. Ребятам некогда смотреть нас. Карты, фишки. Ну все. Карты и фишки. А, Кто еще хочет таймер. посмотреть обзорчик на эту игру, мы в нее можем сыграть и вам показать, да, Соня? Соня профессионал в этой игре. Так, это что у нас тут еще? Это там обувь лежит. Это не мешок Дед Мороза, Да, а? да, мешок. Ну, давайте попробуем. Интересно, сколько он весит? Мешок Дед Мороза. 600 грамм. Мне кажется, легко поднимет. Так. Опа! Соня, у тебя, наверное, веревки где-то там привязаны. Ой. Ой. Пылесос, ребята, у нас, смотрите, заживал. Слушайте, чуть пакет не съел этот мешок. Представляете, что было бы, если мешок этот заживал пылесос? Ну, наверное, у нас этого мешка бы не было больше. А он нам, наверное, нужен зачем-то, да? Все. Получили. Ну, это, как ты думаешь, что мы получим здесь? Если поднимется. Не поднимется? Ну, я тоже так думаю. Давай. Где даже не двигается, да? Он тяжелый, реально. Он реально тяжелый, да?
Ну все что угодно мы уже придумали. Ну-ка, Соня, достань еще. Я попробую волосы примагнитить свои. Чего? Пропылесосить голову себе. Ну-ка, Мне? давай тебе. Нет. Так, ребят, ну вот напоследок вот эту штуку мы еще забыли. Не знаю, тут всякая фигня. Весит она... Ого. Много весит. Больше килограмма. Соня, как думаешь, поднимет? Ну-ка, дай Да. я подрегулирую, а? Да. Думаешь, поднимет? Ну, пробуем. Соня! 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 Так. Почти. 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 Так, ну вот, ребят, эксперимент у нас заканчивается. Сейчас еще маленько побалуемся. На самом деле, если бы площадка вот эта была бы ровная, я думаю, результат у нас бы был бы лучше. Ну и, в принципе, и так неплохо, да, Сонь? Сейчас будем баловаться? Ну, давай сейчас побалуемся. Давай я себе. Интересно, а кто будет еще глазу приложить? Вызывай скорую! Скорую вызывай! Ребята, мы снимали челлендж, что-то пошло не так. Смотрите еще раз, что получилось. Папа уехал в больницу разбираться со своим глазом. Папа уехал в больницу разбираться со своим глазом. Я его не перебью за него. Меня снимает Соня. А вот такой фиговый тоже меня снимает. Давайте нормально. Раз, два, три. Нормально, сядь. Папа уехал в больницу, я очень переживаю за него. Меня снимает Зоня. Папа уехал разбираться со своим глазом.